Мы едем со школы, Саша говорит: мам, давай заедем в магазин, я хочу игрушку какую-нибудь купить. Зашли в наш мини-маркет, на втором этаже у нас первые продукты, а второй это игрушки, химия бытовая. Короче, она выбрала себе авокадо, смотрите, что сделала. Пристегнула его. Все, едем домой. Нравится? Авокадик. Авокадик. Так как прям... Их уже ложить некуда, мягкие, я не знаю. Куда? Не знаю. Не знаю. Пусть будет, да? Ага. Авокадик. Пашин. Пушин. Нравится? Да. Ну, обнимай. О, милота какая. Ребята, у нас сегодня 4 декабря, и вот такая вот погода на улице, за бортом. Сейчас, если вы прислушаетесь, я думаю, слышно будет. В общем, у нас улица немножко сверху-то идет, мы чуть-чуть ниже, наша улица. В общем, огород к огороду. И вот где-то, ну, где-то домов через 5 вот так вот наискосок кто-то работает бензопилой. Я смотрю, там и костер горит, видимо, ветки пиляют и жгут. Вот такая вот у нас зима. Напоминаю, мы живем в Краснодарском крае, на Кубани, Адыгея республика, на юге живем. Ну, у нас погода позволяет. Я тоже сегодня немножко поработала. Сашку отвезла на художку, а сама вышла. Хотелось бы сказать, что доделать, но не доделать. Еще садовые работы есть. Немного, конечно, но есть. Вот. В общем, я продолжила садовые работы. Я убрала вьюнок. Вот здесь вот по меже, по забору плелся он у меня. Потом на перголах убрала. Что-то подмерзла я немножко. Сейчас уже буду заходить. В общем, убрала тоже на перголах вьюнок. Вот здесь вот тоже рос. Вот сбоку качель, стоит 2 ведра. Тоже в этих ведрах он рос и плелся на качели сюда. Ну и вот здесь вот самое много было. Все убрала, очень много насеялся. Вынесла все в огород. Вечером будет пионерский костер. Почему не все садовые работы? Да, потому что я еще хотела перекопать клумбу. Вот здесь вот находится она. Лаванду посадить туда. Не знаю. Уже, наверное, на весну это оставлю. И банан нужно срезать и укутать на зиму. Но это Андрей будет заниматься. Он как-то в этом году хочет по-другому сделать. В прошлом году мы срезали там сантиметров 20, оставляли 30 где-то от земли и накрывали листьями, потом какой-то, не знаю, железной, короче, ванной какой-то старой. В этом году он хочет скатами как-то сделать, покрышками. Короче, вот. Ну и огород у нас остался не перемотоблоченный. Не знаю, наверное, уже тоже весной. Не знаю. Скорее всего, в этом году не получится уже перекультивировать его. Вот, все, что-то я подмерзла. Разговариваю с трудом, пошла. Поставлю чайник, попью чай, согреюсь и буду уже собираться за Сашулей. Так быстро что-то. 2 часа пролетело. Прям очень быстро. Ну еще Лорке жопу набила. Убежала она. Здесь вот водоем у нас. Стоял здесь у меня фонарик. Светодиодный, который срабатывает, когда темнеет, он включается. Она его раздербанила, разгрызла. И рулон туалетной бумаги. Кто-то оставил туалет открытый. Вот так вот все было в туалетной бумаге. О, остатки, улики. Вот еще основа. От фонарика. Основа. Ну, уже все. Верх она полностью разгрызла, я выбросила. Но это тоже, соответственно, уже не нужно. Еще я хотела... Еще нашла, смотрите, это был цветочек. Лепесточек. Еще я хотела покосить газон сегодня. Да, 4 декабря я хотела покосить газон. Потому что у нас зима такая. Она потом вырастет, трава, и просто будет лежа лежать. И запреет еще вся, блин, под снегом, не дай бог. У нас под снегом трава прет. Ну, сегодня не получится, потому что я не нашла переноску. Вот. Ну, ладно. Я все равно уже не успеваю. Это я, наверное, как-то
случайно обломала. А чем я могла обломать? Не знаю. Ладно. На повестке вечером Андрей сказал, будет... А, пришла. Пришла? Лора, иди сюда. Ах ты жопа. Ах ты жопа. На повестке вот этой жопе получила будку собирать. Но это еще не факт, не знаю, короче. Будет, не будет, посмотрим. Здравствуйте. Кто фонарик сожрал? Получила, видите? Кто сожрал фонарик? Кто растащил бумажку? Лорка? Это ты? Мамонтенок. Ты нас не сожрешь? Гляньте. Боровичок. Собачка, Боровичок. Какая жирная собачка. Ты какая жирная собачка. Толстуха. Что? Получила? Ну все. Больше не буду ругать. Поругала, хватит. Пошли собираться. О, грабли сейчас надо убрать. А вот эту вот всю красоту, которая возле пруда, в пруду, буду весной уже убирать. Лед уже был. Сегодня утром прям полностью замерзшая была. Сейчас оттаял. На речке тоже, напротив нашего дома, речка тоже. Лед затягивается. В прошлом ролике показывала. Сегодня тоже лед стоял. Ну вот сейчас так, местами. Возле берега есть, а посередине, как это называется, протальный, в общем, вот. Ну, еще мороза такого нету, чтобы она полностью замерзла. А пруд рядом, он уже глубокий идет. И там вода, видимо, теплее, ну, из-за того, что глубина больше. Там он не замерзал даже. И даже не собирался. Вот. А речка у нас там вообще, я не знаю, по пояс воды. Поэтому замерзает быстро. Чуть прихватит, она сразу мерзнет. Короче, это все потом буду обрезать. Вот этот очень нравится цветок. Мне очиток. Надо будет его размножить. Там вон уже детки пошли. Маленькие. Вот они. Ну, это все весной обрежу. 2 куста у меня здесь и на той клумбе. Надо будет размножить его. Классный, красивый. Что, Сашка Художкина? Дай 5. Устала? Дорисовала сегодня? Нет, не закончила? А чем работали? Карандашом или красками? Что рисовали? И там надо было посмотреть друг друга как-то. Я девочку увидела морковкой и себя лимончиком. Даже так? Ты лимончик, а девочка морковка? Вы их как одушевили или что? С глазами, нет? Ну, как человек, только в стиле лимончика и... Человек в стиле лимончика. Ну, посмотрим, что это будет. Одевайся. Морковка. Киру выписали. Сестру мою, кстати, выписали из больницы. Сегодня должна приехать. Сейчас папа за ней поедет. Ну, ее папа, в смысле. Не твой, не наш. Все хорошо. Ой, обострился гастрит, кишечник. В общем, ага, красиво блестят. Давай, топтульки. Наконец-то. Топтульки. Чё, тут и сегодня долго, Саша. Я дома в порядке, пока наводила в саду. Ты сегодня долго. Шапочку надевай. Ну, сегодня не была. А в школе была? Ой, была. Сколько кубков. Детки, молодцы. Я тоже получила. Да, тоже когда-нибудь получишь. И мой сладенький пирожочек. Маленький зайчик. Что-то пятно какое-то на шапке. Надо постирать. Все, погнали. Пошли. Хвостик, до свидания. До свидания. Там папа
Где-то. Что, он в машину пошел? А куда папа делся? Тут... А, вон сидит за елочкой. Не видно его, видишь? Да. Все собрались. И папа с работы уже освободился. Угу, красиво. Так, заходила я, Саш, туда в ткани, когда тебя на художку привезла. Тут, значит, нету такого цвета, который нам нужен, голубой на костюм. Чего? Чего костюм у нас? Золушки. Там, короче, такой он, не бирюзовый, а мятного цвета. Надо еще в Дом быта будет. Пойдем в машину. Но уже не сегодня, Дом быта уже закрыто. Что ты надулась? Выключи камеру. Не выключу, рассказывай. Чего ты ей сказал? Что-то надулась, что-то ляпнул папка уже. Не выключу. Сказала, костюм Золушки, только не домашний. А, я помню. Выключи камеру. Я расскажу, можно? Можно расскажу? Пап, мы, говорит, костюм Золушки будем шить. Он такой, ну не домашний, мы га-га-га. Нарядный, который на бал. Камеру. Не выключу. Выключи камеру. Я думала, она из-за того, что Андрюха ей что-то сказал, она такая, надулась, выключи камеру. Нет. Нам просто надо... На минутку надо было сходить. А я же зашла, снимаю ее. А она и сказать не может, что ей надо отлучиться. Да? Стесняшка. Ну ничего, садись, говорю, до дома уже. Тут 2 минуты ехать, потерпишь. Какой закат красивый, вообще классный. Стекла бы еще чистые были. Было бы вообще прекрасно. О, Куси еще гуляют. А что, не нападают уже? Все, устали. Достала, скажи ты. Я катаюсь. Сколько раз вам катаюсь из дома? Они постоянно на машину прыгают. Им уже надоело, наверное. Бегут прям, кидаются за машиной. Красивый закат. Очень красиво. Вот тут бери, Саш. Побольше камушки бери. Крупные. Саша говорит, мам, пойдем покидаем камушки. Пока не сильно темно, на лед. Хватит, пойдем. Интересно, какая в этом году будет зима? Удастся нам по льду походить? Оп. Мне давай. Ну-ка. Эть. А вон палка, которую я кидала. Ух ты. Звук классный. Да. Ах, хорошо, такой. как давно мы не гуляли. Опа. Ля, они пробиваются. А вон там только уже водичка. А там проталина, да. Попробуй далеко кинуть. А смотри, если все 3 кинуть, смотри, какой звук будет. Классный. Угу. Такой прям. А помнишь, когда прям замерзла полностью вся река, когда ты уже кидаешь, звук вообще он такой звенящий, прям помнишь? Классный. Сейчас все равно не так, а когда полностью все полотно затянуто льдом воды. Полотно воды. Господи, что несу, не знаю. Птичка поет. Чук-чук. Чук-чук. Как быстро садится солнышко. Моментально прям. Палочку кинуть. Это вот на этой реке уток тут не увидишь. Вот через дамбу пруд. И там постоянно утки. И вот в этом году прям их очень много. Я везла Сашу вот сейчас вечером, ну не вечером, в обед точнее, у нее в 2 занятия.
в обед везла ее на художку и говорю: Саш, смотри, сколько уток развелось, говорю. Мы когда сюда переехали жить, так не было. Ну, было там несколько штучек. А сейчас прям, ну, очень много. И я ей говорю: смотри, она говорит: да, классно, говорит, правда, мам, смотри, сколько их много. У них, говорит, наверное, там родительское собрание утиное. Да. Я смеюсь, говорю: ну да. Она говорит: не, ну а чё, мам, ну как в школе у нас, говорит. Родительское собрание, говорит. Я говорю: ну да, возможно, возможно. Ну, скорее всего, они готовятся... Я не знаю, вот, а куда уйти? Мы и так на юге живем. Куда они улетают? Еще южнее? Интересно мне. Я утей не вижу зимой здесь. Пробила. Немножко даже. Лебеди остаются. Пошли нам. Папа Пойдем. уже сюрприз наш увидел. Да? Да, Может, не заметил. Это ж не ему сюрприз. О, тыгадык. Пошли, забирай ее. Вышла. Пойдем, Лорка. Лорка. Авокадо. Заходи давай домой. Заходи. Иди. Ты ну какой? А иди домой. Хитрожопая. Папа, говорит, сюрприз увидел. А ну ему надо этот сюрприз. Это твой же сюрприз. Авокадо. Толстожопая. Саша, аккуратно. Не делай больно. Да, она же у нас хорошая. Хорошая. Не кусается. Да, Лорка? Хорошая. Морду сегодня набила. Помнишь, ты спрашивала, что это валяется на газоне? Фиолетовая. Это светильник с водоема, помнишь? Угу. Она его сожрала, разгрызла. Я ей жопу набила. Получила она сегодня. Ух, прохладненько. Ой, ой, куртку выможет. Уши. Прикольно. Хлоп, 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 хлоп. Пойдем, дом. Папа сказал, будет будку делать. Но я не знаю. Это не точно. Он играть хочет. Лапкой. Эть. Эть лапкой. Саш, на куртку не надо. Ну что, не вымазала? Нормально. Пойдем. Джессика в дверь, ты не слышишь? Ждет, стоит. Привет! Встреча, встреча. Привет. Давно не... Ой, с тобой-то мы вообще давно не виделись. Целый день дома была. Пойдемте, все. Пускай Джессика погуляет. Все, дружите. Не, все, гуляйте. Пап, ты не заметил еще? Ля, кусь-кусь делает. И смотри, Саш, видела за спину? Угу. Смотри, смотри. Зачем? Кусь-кусь-кусь. Слоны моська. Не могу. Играть не хочет. Покусывает ее так. Любовь так проявляет. Море, ты теперь как мама будешь. Опа. Ага. Лапай ее. Ты ее раздавишь. Сейчас она тебе понтоваться будет. Вот это да. Ну, это мы так заехали сегодня. Поехали в Добрый, говорит, что-нибудь купим мне. Хочу, говорит, что-нибудь. А ты деньги, говорит, я за свои куплю. А ты деньги, говорю, взяла? Нет, они у меня дома. А у тебя, мам, есть? Давай ты купишь, и тебе отдам. Она хотела гармошку. Тарарирарирара. Она вот такая маленькая, небольшая, вот такая вот, сантиметров 30 на 30. 1300. Я говорю: Саша, у бабушки Иры, говорю, настоящий баян лежит в гараже. Говорю, папе скажем, привезет. Давай, говорю, что-нибудь другое. Она пластмассовая такая, вот игрушечная. Вообще фигня.
1300. Она этот авокадо увидела. Хочу авокадо, говорит. Я говорю, ну бери. У меня Самый большой взяли. Был средний и еще поменьше. Она говорит, хочу этот. сам. И он там один был. Соскучилась. Ой, авокадик. Авокадик. Не очень вкусный. Точно! Даже футболка, говорит, с ним у меня. Фанатка. Мне нравится авокадо. Авокадо. Авокадо, Любой авокадо, фрукт. авокадо. Она постоянно говорит это слово. Авокадо. Мое авокадо обнимает, говорит, авокадо. Такой классный. Сейчас шлепнешься. Авокадо. В машину села, Андрей обнимает его, говорит, авокадо. Авокадо. Так, я на зарядке тут. Авокадо. Все, пусть заряжается и это. Ужинать, короче. Вот так. Авокадо. Авокадик. Авокадо мой. Мой покупок. Мой покупок. Знаете, что я поняла по поводу моего состояния, которое вот было у меня неделю? Мне очень было плохо, голова болела, давление пониженное. Точнее, не поняла, а еще раз удостоверилась. Ну, там много факторов, я же говорю, то, что вот нехорошо себя чувствовала. Но вот один из них — это подушка. Это неудобная подушка. Я сплю, я просыпаюсь, как будто меня просто дубасили, били. Я не знаю, ну вот именно шейно-воротниковый вот этот отдел и позвоночник, получается, между лопатками, вот эта середина спины, это просто жесть. Это невыносимо, я не знаю. Я как будто, я не знаю, что по ночам делаю, но вот остеохондроз, видимо, это шейного отдела и какой он там отдел, грудной. Скорее всего, это остеохондроз у меня, и я просто не могу. Короче, я намекнула Дедушке Морозу, что я хотела бы, очень нужна мне подушка. В общем, Дед Мороз уже там на Валбересе вроде бы подыскивает мне подарок. Ну, говорит, до Нового года хочешь ждать не будем, возьмем сейчас сразу. Ну, блин, конечно же хочу. Я так мучаюсь, вообще ужас. У нас подушки вообще ужасные. Не знаю даже из чего они там, холофайбер, малофайбер, не знаю, отвратительные. Она уже до такой степени свалялась, что, ну, пипец. Я просыпаюсь и понимаю, что я перед сном чувствовала себя лучше, чем проснулась. Вот такие вот дела. Короче, мы поужинали. Сашка телефон взяла, ковыряется, там что-то сидит, смотрит, играет, на сообщения отвечает, потому что пропущенных много, у нее там чат с одноклассниками, пока она занималась, они там переписывались. Вот такие вот дела. Андрюха сказал, сегодня пойдет будку начнет делать, дно будет колотить. Ну, я, наверное, потом выйду, оденусь, покажу вам и сама пойду посмотрю, что он там будет делать. А еще, знаете, что забыла сказать? Еще вчера, значит, мне стало так получше. Это, получается, 7 дней мне было хреново. На 8-й день я такая чувствую, что, вроде бы отпустила. Так классно, думаю. Угу. Только я это сказала, часа через 2, на, пожалуйста, тебе еще. Это как, получается, это вчера было. Мы на концерт ходили, да, я на концерте сидела. Не обезболивающий, ничего опять не берет. Короче, труба просто. Вчерашний день просто в каком-то забвении я опять прожила с этой болью. А сегодня вновь чувствую тоже, что вот, ну, вообще пипец, ненормально как-то. И вот плечи жмет под лопатками, где-то там вот шея. Короче, ну это чувствуется прям вот, что оно жует как будто вот это вот все. У меня это не впервые, эта проблема как бы давно уже есть, ну, вот периодически беспокоит. Ну так вот впервые, что прям болит и не проходит, не обезболивающий, ничего не берет. Я сегодня взяла, открыла любименький, родненький ютубчик. Зарядка.
от остеохондроза шейного отдела и грудного отдела позвонка. Я посмотрела 2 ролика, ну, посмотрела и сделала. Один там был на 6 минут, что-то около 6, другой минут 13, 12 с копейками. В общем, я эти 2 тренировки, так сказать, сделала, сидя там то плечи подними, опусти, головой туда-сюда. Меня отпустило. У меня прошла головная боль. Я сегодня просто кайфую. Ну, вот что-то немножко чувствуется слегка. Но я еще сделаю на ночь обязательно. Сейчас вот все дела поделаю, то, что нужно по дому. Покупаемся, когда спать уже соберемся, переоденемся в пижамки. Я перед сном обязательно повторю все, что я делала утром. Намного лучше стало. У меня эта проблема давно уже, я и к врачу обращалась. То, что вот, ну это, это проблема вообще у многих. Тренировать надо шею. Вот этот отдел у нас, он, как это сказать, застой идет вот этого всего кровотока. Это очень плохо для мозга. И получается потом, что то давление падает, то повышается, плохо становится, головокружение, мушки, короче, все дела. Надо делать упражнения, надо делать зарядку. Ну, это я сказала так, я вот поделаю, пока боль пройдет, и заброшу, конечно же. Все, наверное, так делают, да? Ой. Ну, ничего. Поделаем, все пройдет. В общем, это были заметки бабы Даши. Кому я помогла, не благодарите. Не благодарите. Заметки бабки Дашки. Ну, что делать? Возраст такой, все. Старость начинается, наверное. Надо заниматься здоровьем. Надо любить свое тело и заниматься здоровьем, спортом. Тело свое тренировать. Лорка, ждешь? Ждешь хату, когда тебе сделают? А ну пойдем, показывай. Пойдем, показывай. Дом свой будущий сидит, я в окно смотрю, она сидит тут с Андрюхой. Смеемся, ожидает, говорю. Так, что ты уже все прибил, да? Что, Лор, как дела? Ну да. Как дела? Так, это у нас дно. На дверь похоже. Короче, почему оно такое... Ой, как пахнет дровами вкусно. Ностальгия. Не надо говорить нам ностальгии такой, это точно. Вот жилое помещение. А это на вас. Так, а я хотела наоборот, чтобы... А, ну, можно перевернуть. Да, здесь просто отверстий больше. Мы-то все равно утеплять будем. Угу, я поняла. Короче, поэтому... будка будет с одной стороны... Так, сейчас на эту сторону перейду. Если Андрей говорит, это будет жилое помещение. В общем, вот здесь будет жилое помещение. Сколько ты сделал? Получается метр на... На метр, наверное. На метр, да, где-то. Да. Это еще метр на метр. Да. Будет будка именно. И здесь тоже сколько? Ну, здесь больше. Тоже метр на метр. Нет, одинаково. Да? И здесь тоже метр на метр. Это будет просто под навесом. Танцплощадка, Лорка, танцплощадка будет да, у тебя. Думаю, как назвать ее? Был, потому что снега бывают такие, что он и туда может заметать. А так у нее будет вот этот навесик отдельный. Вот здесь вот немножко со смещением к той стенке. Ну, здесь стенка. Она будет заходить вот сюда, под навес. Да, сюда закрываться и заходить туда. Тут будет закрыто все 4 стенки. Да. И вход будет где-то вот тут, поближе. И здесь тоже будет стена, да, Андрей, вот тут? Вот тут. Вот тут и вот тут, да. Да, вот. И где-то здесь будет вход, короче, туда, подальше к задней стенке, чтобы снег не заметал. Вот. Да. Тут будет теплый пол электрический, правильно? Да. Нравится? Хата тебе. Вот. Потом что... О, кстати, дырки можно закрыть, ламинат можно набить еще сверху. У нас там мы есть, когда положим теплый пол, я не знаю, там ДВП есть у нас тонкая.
А внутри, да, я уже думал ламинатом оббить, потому что у нас снаружи будет доска набиваться, внутрь будет закладываться пенопласт. И изнутри можно будет ламинатом зашить это все точно. Потому что они вот Да, да, да. не Согласен. кондишн доски. Вот, и что еще? И крыша будет вот так, односкатная туда, Да, односкатная. И, наверное, она будет еще и открываться. вот в этом месте. Везде. А Ну, здесь зачем? Одной воротиной сделаем. И все. Так, мне будет так проще сделать. Ну, вообще, в принципе, да. Если тут ее порезать, она будет затекать, наверное, да? Если вот эту одну открывать, чтобы Да, да, убираться да. там. Короче, да, полностью всю подъемную сделать. Тогда тут надо будет навесы. А здесь... Не знаю, я бы все-таки вот так Заднюю порезала. сторону навеса и все. А, отсюда? Да, Вот да, так. да. Короче, это все так вот, знаете, пока вот на коленке, на словах, не знаю. А в общем, да, Как будет, буду по показывать, что ходу, будем да, мы делать. покажем. Сейчас я пока каркас соберу. Вон, ну, уже по 90, это передние будут 90, задние А ей будут подойдет по росту 80. 90, немало? Ей 80 даже подойдет, Ты мерил? конечно. Собакен, иди сюда. Да, мерил, мерил. Ручка двери это 90 даже. Холодно. Ну, у нас сейчас пускай там это метр, да? Ручка двери. В окно я наблюдала за вами, так интересно. Андрей здесь колотит, а она вот тут села на этом, на линолеуме и сидит рядом. Ждет. Ты ждешь? Ты дома ждешь? Сегодня не будет. Сегодня будешь в доме там спать пока. Вот, короче, вот так вот мы соберем ее. Ну, Андрей в смысле соберет. Мы соберем. Деловая. Андрюха соберет ее, сколотит, утеплит там как надо, пенопласт, потом электропол этот сделаем туда. И еще, что еще хотела сказать, что покрасить мы ее покрасим уже весной. Да, мы ее прям на месте возьмем, зашкурим болгаркой И покрасим, и какой цвет там покрасим. придумаем. Пока ничего делать не будем. Самое главное собаку поселить и на Новый год ей праздник сделать. Новоселье. Да. Да. Быстрее делай, скажи. Ты сидишь. Жду. Ждет. В общем, такие дела. Все, я решила, думаю, выйду покажу, потому что Андрюха уже сказал, тоже делать не будет сегодня. На сегодня хватит. Время уже поздно, вечер. Поздний вечер уже. Мы уже сейчас будем купаться, да, отдыхать. Вот. Думаю, надо выйти показать, что он тут делает. Это доски с этих катушки старые. Да, С работы привозил. Будет у тебя шикарный дом. Шикарный дом будет, собака, теплый. Тебе будет так тепло. Кожаный носик. Что пахнет? Что тебе пахнет? Лапку давай. Давай лапку. Давай лапку. Ну ты ж давала, давай. Лапку, молодец. Молодец. Что за хозяева? Днем жопу били, теперь гладят. Это знаешь, что валялось, Андрей? Фиолетовая. Саша меня спрашивала: мам, что это валяется? Видела разгрызанное? Цветочки, которые ты покупал на водоем, ну, фонарики. Она сожрала один. Раздербанила. Я сегодня убиралась там. Такая подхожу, тоже не пойму. Думаю, да что это такое? Ой. Давай, давай. А, молодец, молодец, молодец. Лапку дает. Лапку дает. Давай. Давай лапу. Давай лапу. Ну что, ты боишься? Давай. Не бойся. Тебе дом строят. О, потихонечку. Боится. Давай лапку, давай. Лор, давай лапку. Лапу дай. Давай. Отстань, скажи. Отстань. Диг-диг-диг-диг-диг-диг. Собачка. Классная. Так. На сегодня все. Расходимся. На сегодня все. Спокойной ночи. А ты пойдем, я тебя заведу. Пошли спать. Пойдем в дом, пошли. Пойдем, пойдем, пойдем.
Пошли. Тык-тык-тык-тык. Пойдем, я тебе на ночевку закрою. Пойдем. Толстожопый паровоз. Толстожопый паровоз. Пошли спать. Блин, закрыта ручка. Сейчас, Лора, я тебе с той стороны открою. Ты здесь жди. Жди здесь. Жди здесь. Жди здесь, я тебе открою. Сейчас пойду. Ой, холодно, холодно, холодно. Ой, она уже тут. Я хотела кричать. Лорка! Она тут уже ждет, собачка. Хотела кричать. Лорка, Лорка, заходи. Заходи. Ночевать будешь тут. Что? Что? Что, опять жрать? Опять жрать? Ты посмотри, какая ты уже коняка. Куда тебе жрать? Иди спи, ложись. Вон ее место. Угу. Пошла хозяйничать. Что тут расфокус? Ты так смотришь. Ой, я замерзла. Все, побежала. Так, давай, иди. Иди на свою лежанку. Все, спать. Спокойной ночи. Ой, пустите в дом. Холодно. Ничего, малыш говорит, не видно. Так, видно? Пойдем. Это вот такой большой костер? Да, я говорю, пионерский костер будет сейчас. Ну, так называют. Вот еще, Андрей, вот эта коробка тоже. Она... Ну, днем была сухая. О, подай, Саш, папе, да. Вообще вот эта вся трава сухая, которую я сегодня положила. О, да, вот с этой стороны ветерочек. Должно загореться хорошо. Почему такой большой дождь? Потому что трава была, потом что тут, клубника, да? Убирали когда. И я сегодня накидала тоже дофига. Плетучка, что ли? Ну вот же, я ж вьюнок сегодня снимала. Саша, аккуратно. Должно хорошо прогореть. Ох, оба. Почему пионерский? Потому что пионерский костер, он огромный. Сейчас хорошо сгорит. Сухое все. Ага. Завораживает, да? Классно. Ох, аж горячо. Всегда горячо. А сейчас быстро А прогорит. когда в этом цирке были, когда вот этот вот огонь, он прям по всему залу пронесся. Угу. Так тепло прям стало. О, хорошо горит. Офигеть, даже как хорошо горит. А где-то виллы я видела. Там вон. Ух. О, у меня аж вещи чувствую, как пахнут, как после утюга. А коробку зачем? Подпаливать. Папа взял. Чё? Горячо. Не послышалось. А что это? Матюк. Смотри, там тоже костер. Это не костер, это теплица там у них. Отражается. Стекло. А что это? Смотри, говорит, там костер тоже. Там теплица. Отражение, да, Парник, тепло. отражается. Свет. Огонь отражается. А, то есть наш Как? Как в костер? зеркале. Наш, да. Ой, репехи на куртке, лянь. Это я сегодня нацепляла. На выходных, может, тогда и про мотоблочку. Да? Ну, Если погода позволит. Я сегодня тоже вышла такая, говорю, я поубиралась, но вот насчет огорода не знаю. Конечно, дело еще, блин, вроде плюс 10 должно быть. да. Сегодня 8 было, плюс 8. Вот эти вот качели с погодой, с природой вообще. То минус, то плюс. Саша, аккуратно.
хорошо все прогорит. И то, что лежало снизу, да, тоже смотрю. Идет. Ну да, ветер высушил. Вот эта неделя ветер дул сильно. Он все и мороз, да, с ветром все высушило. Это мы хорошо сегодня придумали пожечь. Здорово. Так что, ну а что, Андрей говорит, вон плюс 10 будет. Если будет погода, если сыро влажно не будет, то и промотоблочить можно. Но просто ты приезжаешь, уже темно. Вот в чем вопрос. На выходных. Ну, если будет время. Папа, огонь по земле не пойдет? По земле нет. Там вон лук растет, падалишний. А что? Там Там же перья был, да, картошка же. Он же по картошке у нас рос. Там еще перо можно срезать. Чего вы меня тащите? Она мне сейчас говорила. Чего вы меня тащите? Чтоб ты вот так вот бездумно стояла и махала. Ну да, вот так. Аккуратно, Саш. Отлетают искры. Чего вы меня тащите? Чтоб вот так вот ерундой позаниматься. Что тащите? Не хотела идти. Не хочу, говорит. Да, так что если будет погодка и будет время, то сделаем. Я еще хотела сажать лаванду на клумбу, перекопать. Ну, посмотрим, как по погоде. Будет тепло. Но опять же, копать сейчас не знаю. Лорка, видишь, что делает? Затаптывает. Я сначала не поняла. Если бы не написали, наверное, и не скоро бы додумалась, что по гравию ходить ей больно. Поэтому она ходит по клумбе. Затоптала. Я сейчас перекопаю, она опять затопчет. Мы ее посадим на цепь. Вот Андрей сделает будку. Мы ее посадим на цепку, потому что она прыгает через забор. Кот из дома, мыши в пляс. Мы из дома выходим со двора уезжать. И она следом сигает. Прям при нас выскакивает и пошла по улице гулять. Я приезжаю, она во дворе сидит, ждет уже. Обратно сигает. Надо ее посадить. Сашок, аккуратно. Ну все, теперь остальное будет прогорать, тлеть. Дым вверх уходит вроде. Соседям мы темную не устроили. Не, а соседям что, сейчас же все равно окна закрытые. Ну да. И холодно. Именно. Вот и отлично. Тут надо будет повыбирать. Тут что-то было. Проволока была какая-то. Это, наверное, с клубники, что вот там что-то было у нас, эти пришпиленные картонки. Ну да, еще эти, как его, шпалеры под помидор. А, Я же их тоже проволоки не снимал, так прям повыдергивал и кинул. ой, хорошо. Ну все, что выгорит, остальное. Смотрите на бумажку. На вот эту. Клеит, да? Чего вы меня туда тащите? Да, да. Куда дуля, туда дым. Куда дуля, туда дым. Что, жарко, да? Все. Счастливо оставаться. Я пошла. Мы посмотрели фаер-шоу. Можно идти. Идите. Так всегда. Андрюха потом ходит периодически, тут подгребает. О, кочерышка с капусты осталась вон. Ну это потом, ну там и вот корни от этого. Это мы, конечно, порода в яму туда отнесу потом, да и все. Когда перегорит, что не перегорит.
Ну, почти все прогорело. Внизу, наверное, то, что было влажное. Ну вот это теперь внизу, что... Ты ее перешебурши вверх. Да, да. Может, вот так Внизу опять ветер, проклеено. мороз, оно просохнет, и мы еще подпалим. Все, Санек, пойдем. Скорее, я хочу зажечь. Ой, смотри. Ты всё вот так делить, да? Дожги ты ее Да. все уже. Хорошо горело. Да. На. Вау. Чего вы меня туда тащите? Вау. На. Надо какую-то палочку, хочу на это одеть. На вон вилами. Вон картошку бери. А, не, это яблоко. Сзади. Картошку на вилы и давай жарить. Я думала, картошка падает лишняя. Это яблоко. Папа, не делай. Ох, все, у меня уже рука замерзла. Что ты делаешь? На. Пай. О. Двумя Все, руками. короче, давай опали эту бумажку и идем. Факел говорит, на, Загорелось. папка. Ого, вот это у тебя факел. Сашка, ты мне средневековье напомнила, когда воевать шли с вилами, с этими, что там у них было еще, граблями, не знаю, что они там брали с собой. Папа, еще сделаешь такой вкусный? Не надо, дочь, все. Пускай прогорает. Я сейчас эти бумажки закидаю. Они потом со временем разгорят нам костер. Ты куда? Смешная такая. Все, дочь. Не, ну а чё? Ну чё вы меня тащите? Ну надо же. Ну вот так балду погонять. Ну надо. Дурью позаниматься. Поэтому и тащу. Если не потащу, что ж ты? Сидела бы там, мультики свои смотрела. Белибердой надо же позаниматься. А аккуратно на голову, Саша. Чуть-чуть от себя. Все, забирай мне вилу. Пошли. Хватит. Давай. Это уже начало тут. Вот такие вот кусочки. Каждый кусочек по чуть-чуть. Там еще вон дофига. Все, полите. Пошли. Понравилось? Ну и все. Ну, хорошо. Что понравилось. Иду. Побежали. А, сейчас, подожди. Бегу. Бегу. Ребят, утро, смотрите. В окно увидела, смеюсь. Сидит в будке уже дама. Андрей, вон там эти еще... Сейчас я... Тут сетка плохо видно. Что там? Стойки. 3 стойки вчера приколбасил. Сидит в ожидании, когда вы мне дом построите. Лорка! Скоро, моя девочка. Скоро будет готов. Ой, слушайте, ну неплохо, да? И по высоте нормально. Она же там не будет стоять, танцевать. Отлично. Смешно. Не могу.